я с вами опять... Не ори! Да вы мне не даете, блин, сосредоточиться. Здравствуйте, с вами опять Борис. И мы остались дома совсем одни на празднике Пасха. И к нам кто-то ломится. Как будто он какой-то... вон он, мы его видим, он бегает. Какой-то... В белом мешке большой. Кто это? Напишите в комментах, кто это. Так вот, мы находимся дома совсем одни, дом маленький. Вот, и мы еще смотрим ужастики. Да, мы прям ужастики начали смотреть, и тут стук в окно. Так, Грачик, что увидел? Кто-то белый. Не, приглядись. Это Марат! Мешки, посмотри, мешки. Там кто-то в белом мешке. Даня говорит, не надо никому звонить, потому что, видите ли, он думает, что я не мужик. Вы позвонили, напишите в комментах, вы позвонили или не позвонили. Нельзя у тебя трогать шторки. Нельзя, упадет гордина, блин, мама меня треснет, блин. Так вот, мы остались дома совсем одни, вот кто-то, вот как вы слышите, кто-то тарабанит в дверь, и мы очень боимся, что на нас кто-то... Кто там? Открой, Полина, открой. Ничего не надо дозвониться. Данька не говорил, что... Я говорил Даньке, что надо звонить. О, вот еще один выживший Мелкумян Марат, который еще не подвергся нападениям. Он говорит, что мы не можем дозвониться. Никто нам не звонил. Да. Да пердыша там. Боря или Полина? Да, нет. Дебил, вас оттуда слышно, как вы кричите. Это Полина орет, блин. Да ты тоже орал. Ты громче. Вы ничего не... Дайте я ему все понятно объясню. Мы, короче, мы вот так идем. Можно, пожалуйста, Мелкумян Грачик, можно вас Вот, слышите? Это уже не подозреваемый. Это не Марат. Кто-то тарабанит в окно. Дайте интервью, что вы видели? Да. Ничего, я только слышал крики. Ну он только слышал крики. Ну вы видели, что у нас произошло, так что это просто нечто. Выживем мы или нет? Надеюсь, все хорошо, и надеемся, это не Бонни Мэн. Так вот, мы останемся дома одни. Еще один выживший как-то пришел, Мелкумян Марат. А вдруг он мою кошку убил? Так вот, у нас праздник Пасха. И, кстати, у этого моего брата день рождения. И вот, короче, день хороший, все хорошо было. И тут, опа, ночью стук в окно, блин. Вон видите, в том доме у нас все происходило. Вот тот дом, в котором наши родители сидят. Да, слава богу, они там компашка, их не тронут. А мы тут дети. Одному 13 лет сегодня исполнилось, 14, 11, 9, 10, блин. 9, 10. Нет, 10, 11. 12. Я иду, Полина кричит, это Марат. Я стучусь, тарабанит дверь. Я вам звоню с моего телефона. Не у Полины недоступен, не у Белая была, белая. белая маска, кто это мог быть? Либо это Джефф-убийца, либо это кошка. Это моя кошка. Быстро открывай дверь. Где открывай? Естественный отбор в дикой... Да нет, это ты сейчас Ну такой. Ладно, видео закончено. Сегодня будет продолжение. Всем до свидания. Мы скажем, мы разоблачим убийцу. Все, до свидания.